У той час, як Україна продовжує боротися за свою незалежність, увага до процесів у сусідніх державах стає не просто питанням зовнішньої політики, це безпека та регіональний баланс. Росія не залишає спроб змінити владу в Республіці Молдова, де вже цієї осені мають відбутися парламентські вибори. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт Лайф». про ситуацію в сусідній країні, про те, як позначиться це на Україні, які ризики нам загрожують. Про це у нашому ексклюзивному інтернеті. интервью с чинной депутаткой парламента Молдовы Инной Кошеро. Эти парламентские выборы очень важны для Республики Молдова. Нам нужно привести проевропейское большинство в парламент после 28 сентября. 28 сентября состоятся парламентские выборы, потому что это важно для того, чтобы продолжать проевропейские реформы. Мы понимаем, что в этом году нас ожидает такая же ситуация, которую мы видели и в прошлом году, когда Российская Федерация пыталась всеми возможными инструментами, которых мы даже и не видели до этого, то есть Огромное количество финансовых средств, которые были закачаны нелегальным путем в Республику Молдова, включая попов, которые выезжали в Российскую Федерацию, которые привозили деньги или привозили банковские карточки, обналичивали их в Приднестровском регионе, включая людей, которые привозили наличку. То есть в прошлом году это, это были огромные средства размером сотни миллионов долларов для того, чтобы дестабилизировать. Мы понимаем, что в этом году мы будем видеть то же самое. Мы меняем уже законодательство для того, чтобы повысить штрафы для тех, кто задействован в эти схемы. Эти схемы, они координируются Илан, Иланом Шором, который сбежал из Республики Молдова в 2009 году и был приговорен к 15 годам лишения свободы за кражу миллиарда. Та пресловутая кража миллиарда 2014 года, которая подорвала и доверие про европейского электората к проевропейскому курсу. То есть сейчас, что очень важно, это говорить с гражданами Республики Молдова. Это... Говорить и на румынском языке, но и на русском языке, потому что на русском языке говорит 30% населения. И это не только Гагаузия, но и много других регионов, и в городе Кишиневе. Очень много э, жителей, которые говорят на русском языке. Также это диаспора, потому что мы видели, как мобилизуется диаспора. Начиная с 2016 года для них организовываются избирательные участки. Самая большая, самая многочисленная диаспора Республики Молдова в пяти странах Европейского союза ⁇ это Италия, Румыния самая большая, но ну и Франция, Германия и Великобритания. В этом году мы будем говорить с нашими согражданами в диаспоре, потому что в Республике Молдова 2 миллиона 700 тысяч жителей, а в диаспоре у нас более миллиона. Поэтому это, как я называю их, это наша армия, их очень сложно найти для того, чтобы Распространять финансовые средства Российской Федерации очень сложно искать пропагандой. Это люди, которые живут в странах Европейского Союза уже более 10-15-20 лет. Они понимают, что такое Евросоюз и куда мы хотим привести Республику Молдова и Украину. Поэтому мы должны вместе сражаться. И я знаю, как важно это для Украины, для того, чтобы Республика Молдова выдержала и чтобы мы могли продолжая проевропейский курс и приближая Украину и Республику Молдова к членству Европейский Союз как можно скорее, не хотим видеть как бы, очень долговременную перспективу. Мы понимаем, что это очень такие узкие окошки, через которые мы должны прыгнуть вместе. И стать странами-сторонами Европейского Союза. Естественно, надо провести очень много реформ, но только так мы сможем вместе сообща решить и Приднестровский кризис, и реинтегрировать Приднестровье в состав Республики Молдова, и убрать Приднестровье как риск, дополнительный риск для Украины. Потому что у Украины и так очень много рисков. И нам вместе, сообща с европейскими странами, надо решать все эти риски, помогать Украине для того, чтобы вернуть мир. У нас есть партнерство с Европейским Союзом. Это партнерство по укреплению безопасности Республики Молдова. Это центр по дезинформации, который был создан с помощью средств Европейского Союза. То есть у нас уже есть структуры, которые были созданы в составе правительства и которые э, реализуются правительством э, с помощью финансовых средств Европейского Союза для того, чтобы э, работать и с такими элементами, как э, Cyber Attacks. Мы это видели, у нас это есть и на уровне. Э, избирательного дня, когда сайбер-атаки атакуют избирательные участки в диаспоре. И это делается специально для того, чтобы закрывать избирательные участки, чтобы диаспора не могла голосовать. Также и проекты законов, которые эм, регистрирует оппозиция. У нас оппозиция социалисты-коммунисты, которые очень тесно работают с Российской Федерацией. Они поддерживают те декларации, которые мы поддерживаем в парламенте Республики Молдова, когда говорим о войне в Украине и о том, что нам надо вместе. Сообщать, сообща работать для того, чтобы вернуть мир. И они не поддерживают эти декларации. Вот они регистрируют такие проекты законов, которые в дальнейшем смогли бы воспрепятствовать диаспоре голосовать в европейских странах. То есть это очень такие опасные элементы, потому что это не диаспора, которая уехала 200 лет назад из Республики Молдова. Это диаспора, которая уехала 5, 10, 15 лет назад из-за того, что в в прошлом в Республике Молдова были коррумпированные правительства, которые не создавали в принципе, нормальные условия существования для людей. У нас также очень агрессивно используются и ТикТок, и Телеграм, всеми пророссийскими партиями. Я больше всего верю в компанию, когда контактируешь напрямую с людьми, помимо всех social медиа инструментов. Они тоже важны, но самое важное ⁇ это говорить напрямую с избирателями и объяснять им на доступном языке, то есть если это румынский-румынский, если это русский-русский, на доступном языке, что означает европейская интеграция в чем заключаются реформы, которые мы проводим, и как э, люди почувствуют это в своей повседневной жизни, как это изменит их жизнь к лучшему и приблизит нас к тем э, европейским стандартам, которые нам всем нравятся, когда мы едем в страны Европейского союза, и мы хотим видеть и Украину, и Республику Молдова с такими же стандартами. Мы обсуждаем с Украиной все... Входы, да, то есть все наши сообщения с Украиной, потому что мы понимаем, что э, Украина э, через Республику Молдова, у которой был ограниченный, как бы, да, пропускной потенциал, э, мы не сможем, э, э, скажем так в большой степени реализовывать весь тот экономический потенциал, который есть у нас. То есть нам нужна пропускная способность Украина-Молдова и Украина-Румыния. Здесь мы сейчас работаем. В Румынии проводится много проектов, мы запустили уже реабилитацию мостов, мы работаем по реабилитации железной дороги, то есть все эти элементы, они включены в этот план по экономическому росту Республики Молдова и то же самое мы проводим и с Украиной, то есть мы обсуждаем все эти проекты. Теперь нужно э идентифицировать финансовые средства для того, чтобы можно было э Косауц Ямпол, да, э мост. Я знаю, что там проводятся э и были проведены работы со стороны Украины. Теперь мы должны тоже запускать нашу часть для того, чтобы завершить мост. Вот. Но это не единственное сообщение. То есть нам надо очень много сообщений, потому что мы видели, когда началась война в 2022 году Российской Федерации в Украине, как все заблокировалось в Молдове. Молдова просто по всем таможенным пунктам она была заблокирована. Потому что у нас нет этой пропускной способности. Для того, чтобы развиваться, и мы надеемся, мир придет в Украину очень-очень быстро. Я говорю, это с 22 -го года, мы в 25 году. Я не хочу больше повторяться, не знаю, в следующем году. То есть если уже все мировые силы направлены на то, чтобы разрешить это, эту драму 21 века на европейском континенте, то значит это должно произойти. И после этого мы понимаем, насколько огромным будет и экономический скачок здесь. И для этого мы должны... Всю, всю эту работу провести. Много украинцев э, используют аэропорт для того, чтобы выезжать в страны, вылетать в страны Европейского Союза. Э, Ясы другой аэропорт в регионе. То есть эти два аэропорта сейчас очень задействованы. Я надеюсь э, на мир и надеюсь на то, что украинцы будут использовать свои аэропорты. Мы будем все аэропорты развивать, потому что и эта связь должна быть развита очень хорошо для того, чтобы привлекать инвестиции. То есть, когда мы говорим про инвестиции, когда мы идем к людям и говорим с ними, естественно, первый, первый вопрос в Молдовии ⁇ это доходы. То есть, когда вырастут доходы, потому что все люди были... Э на них повлияло то, что был рост цен на энергоисточники, на энергоресурсы, и газ, и электричество, и потом все остальные цены, они просто взорвались. То есть мы не говорим сейчас о том, что все доходы не знаю, увеличились, увеличились в пять раз. Это невозможно, потому что мы не можем привлекать инвестиции. Инвестиции в Молдову не приходят из-за того, что в регионе война. Даже если в Республике Молдова никто не воюет, но инвесторы не приходят. Но инвесторы не приходят и потому, что нет этих инфраструктурных проектов. Здесь должна быть стабильная энергетика, железнодорожное сообщение очень хорошее, причем не с изменением колес, а железнодорожное сообщение, которое свяжет по-настоящему Украину, Молдову с европейским континентом. Это должны быть аэропорты, у вас и у нас очень развитые, то есть инвесторы должны беспрепятственно приезжать в наши страны для того, чтобы... запускати свої проєкти. Їх буде дуже много, і ми це розуміємо. на тлі нестабільної безпекової ситуації в регіоні та спроб Кремля розширити зону впливу через гібридні інструменти. Результати молдовських виборів можуть мати набагато ширший резонанс, ніж здається, на перший погляд. Для українців це не лише тест на уважність регіональних процесів, а й нагода зміцнити співпрацю з сусідами, які обрали європейський курс. Ми дивились проєкт Новини Лайф. Підписуйтесь на нас щоб бути в курсі на. найважливіших подій півдня України.